Трэш Геймс. Привет, я Йозеф, хранитель могил. В один день случилось страшное, кто-то обосрался над гробием. Это разгневало мертвых, поэтому не вскоре восстанут из могилы, сожрут всех местных жителей. Но если быстро отмыть дерьмо и задобрить покойников венками, этого можно избежать. В противном случае нужно будет принять крайние меры. Неплохо, я даже почти не испачкался. Чисто как в море, дерьмо случается. Все чисто. Клянусь трупными жуками, я заживо похороню этого засранца. А, блин, дерьмо случается. Красота спасет мир. Где мое молоко за вредность? Где мое молоко за вредность? Вот твою мать, я по уши в дерьме. Где мое молоко за вредность? Клянусь трупными жуками, я заживо похороню этого засранца. Неплохо, я даже почти не испачкался. Чисто как в морге. Где мое молоко за вредность?
чисто, как в морге. Ну твою мать, я по уши в дерьме. Ой, дерьмо, это просто праздник какой-то. Мне бы икебану составлять. Цветы на могиле, как это мило. Красота спасет мир. Цветы на могиле, как это мило. Красиво, как на похоронах. Цветы на могиле, как это мило. Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим к плану Б. Придется... Аминь, братец. Так, он укусил меня. Вы видели этот больной еб... укусил меня? Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим к плану Б. Аминь, братец. Придется убить их еще раз. Аминь, братец. Он укусил меня. Вы видели этот больной еб... укусил меня? Трэш Геймс. Чисто, как в морге. Чистота – залог здоровья. Чисто, как в морге. Неплохо. Я даже почти не испачкался. Чисто, как в морге. Где мое молоко за вредность? Чистота – залог здоровья.
чисто, как в морге. А, ну так всегда, то в дерьмо, то в партию вступаю. Все чисто. О, дерьмо, это просто праздник какой-то. О, дерьмо, это просто праздник какой-то. Красота спасет мир. Красиво, как на похоронах. А, ну так всегда, то в дерьмо, то в партию вступаю. Красота спасет мир. Цветы на могиле, как это мило. Красиво, как на похоронах. Красиво, как на похоронах.
Клянусь трупными жуками, я заживо похороню этого засранца. Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим красиво, к плану Б. Красиво, как на похоронах. Придется убить их. Аминь, братец. Аминь, братец. Умри еще один раз. Ну все, пошутили и хватит. Видели этот больной еб... Кусил меня! Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим к плану Б. Аминь, братец. Придется убить их еще раз. Лежи и не вставай. Аминь, братец. Он укусил меня. Видели этот больной еб... Кусил меня! Мирно урегулировать конфликт не удалось. Мир. Переходим к плану Б. Умри еще один раз. Меня. Видели этот больной еб... Кусил меня? Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим к плану Б. Придется убить их еще. Умри еще один раз. Умри еще один раз. Видели этот больной еб... Кусил меня? Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим к плану Б. Придется убить их еще раз. Лежи и не вставай. Лежи и не вставай. Умри еще один раз. Аминь, братец. Ну все, пошутили и хватит. Ну все, пошутили и хватит. Ну все, пошутили и хватит. Rest in peace. Лежи и не вставай. Аминь, братец. Ну все, пошутили и хватит. Ой, дерьмо, это просто... Он укусил меня. Видели этот больной еб... Кусил меня? Мирно урегулировать конфликт не удалось. Переходим к плану Б. Придется убить их еще раз. Лежи и не вставай. Лежи и не вставай. Аминь, братец. Умри еще один раз. Лежи и не вставай. Умри еще один раз. Аминь, братец. Ну все, пошутили и хватит. Rest in peace. Rest in peace. Аминь, братец. Аминь, братец. Умри еще один раз. Аминь, братец. Rest in peace. Аминь, братец. Rest in peace. Ну все, пошутили и хватит. Аминь, братец. Несмотря на все мои усилия, мертвецы выбрались за территорию кладбища, и всему городу с местными жителями пришел полный кармультык.
трэш. Чистота – залог здоровья. Неплохо. Я даже почти не испачкался. О, дерьмо, это просто праздник какой-то. Чистота – залог здоровья. А, где мое молоко за вредность? Неплохо. Я даже почти не испачкался. Твою мать, я по уши в дерьме. Чистота – залог здоровья. Чистота – залог здоровья. А, где мое молоко за вредность? Чисто как в морге. Ну твою мать, я по уши в дерьме. А, где мое молоко за вредность? Чистота – залог здоровья. Неплохо. Я даже почти не испачкался. А, где мое молоко за вредность? Чистота – залог здоровья. А, где мое молоко за вредность? Красота спасет мир. Красиво, как на похоронах. А, блин, дерьмо случается. Красиво, как на похоронах. Красота спасет мир.
А дерьмо, это просто праздник какой-то. Красота спасет мир. Мне бы икебану составлять. Красота спасет мир. Чисто как в морге. Неплохо. Я даже почти не испачкался. А, блин, дерьмо случается. Чисто как в морге. Ай, где мое молоко за вредность? Клянусь трупными жуками, я заживо похороню этого засранца. Чисто как в морге. Неплохо. Я даже почти не испачкался. Неплохо. Я даже почти не испачкался. Чистота – залог здоровья. Все чисто. Чистота – залог здоровья. Чисто как в морге. Ай, где мое молоко за вредность? Мне бы икебану составлять. Ну твою мать, я по уши в дерьме. Красиво, как на похоронах.
А, блин, дерьмо случается. Цветы на могиле, как это мило. Ну твою мать, я по уши в дерьме. Мне бы икебану составлять. Красиво, как на похоронах. Красота спасет мир. Красота спасет мир. Закончив с уборкой, я внезапно услышал странные звуки с другой части кладбища. Затаившись в кустах, я увидел, как ужасный некромант проводит свои дьявольские обряды с целью разгневать мертвых. Я попытался подойти ближе, но этот ублюдок заметил меня и, вызвав несколько мерзких демонов, побежал прочь. Он укусил меня! Видели этот больной еб... Укусил меня! Закончив с уборкой, я внезапно услышал странные звуки с другой части... Rest in peace! Умри еще один раз! Лежи и не вставай! Он укусил меня! Видели этот больной еб... Укусил меня! Закончив с уборкой... Ну все, пошутили и хватит. Он укусил меня! Видели этот больной еб... Укусил меня! Закончив с уборкой... Лежи и не вставай! Он укусил меня! Видели этот больной еб... Укусил меня! Лежи и не вставай. Видели этот больной еб... Укусил меня. Закончив с... Ха-ха.
Умри еще один раз! Вы видели этот больной кусил меня? Закончив с уборкой... Rest in peace! Умри еще один раз! Rest in peace! Умри еще один раз! Умри еще один раз! Вот так. Несколькими меткими выстрелами я выбил этого засранца все дерьмо в обоих смыслах. Теперь его голова висит над моей постелью. На счастье. И я обещаю, что подобная участь будет ждать каждого, кто еще осмелится срать на моем кладбище.